это называется, пришла домой. Осторожно, злая собака. Где-то храпит. Ну и что? Вообще-то доброе утро. А где грозная Гав? Кто пришел? Я охраняю. Где ты? Ты опять проспала? Боня, ты опять? Ты все проспала. Че ты лапу поднимаешь? Гладить тебя? Ой, это этот у меня герой. Да скажи, я всегда на посту. Ну что за леха этот тигр просто.